глядачам телеканалу ІРТ. В ефірі програма «Час відпочинку». Сьогодні у нас надзвичайно весняний та емоційний випуск, тож не перемикайте канал. Графії пам'ятають усі важливі події, зустрічі та просто приємні моменти. Та для когось це не лише маленькі часточки життя, а його сутність саме такі творчі люди, фотографи-колеги, гості нашої програми. А привід для зустрічі: справді весняний, фотовиставка без меж. Важко було не помітити, що ваші фото дуже емоційні, та да, насправді все не просто так. как научно доказано, ну, эмоции вообще человеческие, любые эмоции, они вызывают аппетит. Поэтому у нас как-то так получилось, что и выставка вся эмоциональная, фотографии эмоциональные, и людям Надеюсь, практика показывает, что хочется все-таки кушать, когда они ждут свой заказ. Само через думку науковцев про то, что гарные эмоции сприяют аппетиту, вы ви вырешили свою выставку разместить самый в Киото рич Ну просто здесь очень уютно в этом заведении. Мы здесь часто встречаемся с друзьями, коллегами. Здесь такая теплая, очень дружественная атмосфера и как бы она вдохновляет даже. Не только аппетит пробуждает, но и вдохновляет какие-то новые творения, идеи. Ну и как бы выставку, естественно, тоже решили провести здесь. Вы, по сути, конкуренты. Чему тогда вы решили эту выставку организовывать у двух? Ну нет, мы не конкуренты. Как-то получилось, что мы год с лишним, да, год с лишним назад познакомились и поняли, что у нас очень много общих каких-то творческих идей, которые приходили и мне в голову, и ей в голову, но не зная друг друга. И потом все-таки Вместе мы многое начали осуществлять. Да, и мы как бы поняли, что мы друг друга вдохновляем очень э, тоже. И действительно, у нас такие идеи очень одинаковые, такие э, crazy. Такое. Да, как бы. Ну и мы сошлись, в этом решили. Ну, и тем более, как бы, победу всегда э, победа всегда вкуснее, как бы, когда есть с кем разделить Как вы ставитеся до критики и взагалі чи критикують вас? Ну, наверное, критики подвергается каждый, кто что-то вообще делает в этой жизни, тем более если, ну как бы. Да, ну если и хорошо, и плохо. Как бы, абсолютно критикует абсолютно всех. Но ну, мы как-то к критике относимся как даже иногда к стимулу. А вообще, как всегда, со смехом. Я каждый день сталкиваюсь с самокритикой больше, наверное, чем с другой любой критикой. Но нормально абсолютно относимся, если, тем более, если она конструктивная. Бывают, конечно, случаи абсолютно вон выходящие, но мы просто их воспринимаем со смехом. Тоже самокритика стимулирует до новых творческих добутков. Это меня как-то подвигает делать больше. Просто когда человек видит свои недостатки, как бы ему легче с ними бороться. То есть люди, которые не видят в себе недостатки, не критикуют себя, ну они думают, там у них уже звезда во лбу, так сказать. Не да, они не растут, им некуда расти, они не могут расти, они не видят пути даже роста и развития. Чи поділяєте ви думку про те, що на чорно-білих фотографіях краще помітні емоції? Да, это так. В чорно білих фотографіях как більше бы, видно акценти, не видно нічого лишнього. Іменно вот саме главное. там ну в основному чорно білий робить портрети. как бы больше видно глазах, глубину глаз, ну какие-то эмоции больше видны. Да, я вообще очень люблю черно-белые фотографии. Они как-то показывают, наверное, всю глубину эмоций. Краски, как бы цвета, они иногда мешают, они отвлекают очень. А там где ну, в черно-белой фотографии только вот два цвета, контраст и все, и как бы и эмоции и больше ничего не мешает как бы созерцать фотографию. Что вас надыхает? Ну вообще любые жизненные ситуации, как бы это может быть и какая-то стрессовая, да, плохая ситуация, возможно, и хорошая какая и, и просто музыка, или просто там, увидели человека картинку, там, не знаю, ну, вообще все, абсолютно все вдохновляет. Если человек открыт, если он, ну, как бы, открыт получать новое, как бы, и у нее в голове всегда рождаются идеи, это его будет вдохновлять абсолютно все. Да, меня вдохновляет смена обстановки, то есть поездка в другой город, это очень-очень вдохновляет. И люди. Бывает, смотришь на человека, и все, ты уже видишь, как ты его хочешь снять, что ты хочешь, ну, то есть в каком образе. Вот у нас так и, и в Киеве часто мы где-то гонимся за людьми, и говорим, ой, извини, мы тебя хотим попасть". Да, берем номер телефона, да. просто незнакомых людей. Ты вот красивая, ты нам понравится, мы хотим, хотим тебя снять. Да. О так. Фотограф повинен бути гарним психологом, аби знаходити спільну мову із моделлю. Вам завжди це вдається? Так, да, в основному да. То есть мы открытые люди, и если человек тоже готов к контакту и к работе, то тоже открываются навстречу нам, и как бы все прекрасно получается. Ну, иногда просто люди, ну, как бы, или не полностью понимают, допустим, как бы, ну, или там, что такое фотография, и, или ну как-то, ну, не хотят открываться, допустим. Ну, это бывает очень редко, поэтому все отлично в этом плане. Да, нет, бывает, ну не просто, не просто, конечно, потому что ты себя, наверное, даешь больше, чтобы как-то, ну, человека, ну, привести в такое ненапряжное ощущение того, что вот, меня снимают там, чтобы он расслабился, чтобы не было у него тоже никаких таких моментов, из-за которых что он не был жадным, потому что на фотографии это все видно. Если человек, то есть, ну, не расслаблен, это все очень видно. И тогда уже приходится делать все для того, чтобы и смешить, и рассказывать разные истории, и там, не знаю, много говорить, и, в общем, Чуть ли не на голове не стоять ради того, чтобы он наконец-то улыбнулся и расслабился. Иногда можно налить даже. <реклама> Для творческих творчих людей снимают несерьезно. А как до вашего занятия ставлятся ваши редни и Ну как бы кто не с нами, тот не с нами. <реклама> Нет, ну это шутка, конечно. Вообще родители, наверное, уже давно смирились, тем более когда они понимают, ну как бы видят этот какой-то успех, да, как бы и как бы наши довольные лица. То они уже поняли все. Это мы выбрали путь этот, как бы мы с него никуда уже не денемся, будем развиваться, ну стараются как-то помогать нам, поддерживать. А друзья, в принципе, друзья это вот мы все наша команда, которые тоже творческие, да, мы единомышленники, как бы, ну помимо как бы нас еще много друзей, но это тоже люди все творческие, там музыканты, диджеи, то есть они нас понимают, как бы как никто. Да, на самом деле у меня тоже, у меня родители очень поддерживают, мама очень хорошо поддерживает меня в этом плане, то есть она всегда в меня верит. Но папа, конечно, меня раньше видел немножко в другой, ну, в другую степень, как бы, мою профессию, но он тоже смирился, и ну, у него нет выбора. Нет, хорошо конечно, на самом деле. Фотографуйте та запам'ятовуйте приємні емоції, цінуйте кожну хвилину, насолоджуйтесь життям. А наша програма добігає кінця до зустрічі на телеканалі ІРТ.